все это делается ради того, чтобы Харьковская область увидела еще больше видов качественных хлебобулочных изделий. На месте закладки капсулы стартует строительство. Уже в будущем году здесь запустят хлебопекарный комплекс. Один из крупнейших в Кулиничах и в регионе. Его площадь составит 12 тысяч квадратных метров. Идут земляные работы, работы по демонтажу старых стро... помещений, которые здесь были на территории разметочные работы, проектные работы, которые уже на стадии выпуска. Круассаны, сэндвичи, булочки и пицца. Всего около сотни наименований. Полуфабрикаты подвергают шоковой заморозке, а хранятся они при температуре минус 25. Эти и другие процессы обеспечат оборудование из Украины, Германии, Словении, Израиля и Италии. Мы хотим предоставить актуальные технологии, новейшие технологии в области выпечки хлеба. И все, что мы делаем, это до производства теста. Компания Фрич. Это будет оборудование для производства пиццы, для новых сортов хлеба, а также будет для Компания «Кёнинг» – немецкое оборудование, которое будет нам поставлять полностью комплексную линию по производству разных булочек. Это самые первые модели оборудования и технологии, которые позволяют качественно, согласно европейским стандартам, приготовить, вытащить, самовозить, сложить в склад и погрузить, У машины доставить до ближайшего порта морского и отправить в другие Замороженные полуфабрикаты на заводе изготавливали и раньше, но столкнулись с нехваткой мощности. Поэтому пока продукцию продают только по Украине. Семь линий, которые рассчитывают запустить в первом квартале будущего года, позволят производить 90 тонн полуфабрикатов в сутки, а все 12 линий – до 150 тонн. Расширение производства в Харьковской области даст ей возможность развиваться и смотреть уверенно будущее. Тем более, что будут созданы новые рабочие места, использованы самые высокие технологии как для условий труда, так и для выпуска продукции. И очень важно, что сегодня очень много международных представителей. Иностранные компании подписывают соглашения, а руководители области вручают награду за вклад в развитие хлебопекарной отрасли. На последней встрече с Юрией Александровной мы обсуждали еще один аспект – безопасность, безопасность продуктов питания. Увеличение процента соли на 1% вызывает 30% на увеличение сердечно-сосудистых заболеваний. И одно из аспектов Европейской ассоциации хлебопеков – это жесточайший контроль за солью. Строительство комплекса, собравшее хлебопеков, дало возможность договориться. Социальный хлеб не будет дорожать как минимум год. На 10 основных сортов, которые используются наибольшим опытом, цена не будет підвищуватися в одного года. Будет подписан меморандум о формировании 100% запаса региональной пшеницы 2-3 класса ржи, что позволит нам, не только гарантировать, что хлеб будет целый маркетинговый год, но и не поднять на него цены. Харьковщина, по мнению экспертов, сформирует стопроцентный запас пшеницы первой в Украине. Елена Нагорная, Александр Лагутин, медиагруппа Объектив.